Подушкой пусть послужит этот узел. Одна постель пусть приютит влюбленных. У нас хоть две души, но быть им вместе. И верность ведь одна у нас обоих. Нет, милый друг, ты из любви ко мне будь терпелив и не ложись так близко. У нас две души, но верность в них одна. Позволь же лечь мне рядом и поверь, ложась с тобой, не скверню я ложа. Нет, милый мой, меж юношей и девой молодой, мой милый друг, приличное расстояние. Тогда, когда любить тебя я перестану.